Так, скажите, пожалуйста, что интересного компания Microsoft привезла на InnoTech сегодня? Ну, на InnoTech мы как раз рассказываем о том, о чем многие не знают, о том, что Microsoft делает для образования. То есть очень часто Microsoft ассоциирует просто с продажей лицензий, но сейчас у нас есть очень много интересных решений, таких как Office 365 или OneNote которые, например, OneNote — это электронная тетрадь, которая позволяет организовать работу в классе учеников или, например, в группе в университете и не носкать с собой кучу предметов постоянно, а делать это все в электронном формате и использовать любую операционную систему для того, чтобы любое устройство Android или iOS, чтобы подключиться к OneNote. Как вы думаете, почему вот эти вот системы, ну, например, OneNote, еще не очень популярны в Украине? На данный момент не все преподаватели готовы менять свой подход к образованию, потому что это дополнительный ресурс, который нужно учиться, пробовать и использовать. И поэтому иногда этот процесс тормозится. Очень сильно это, это показывает хорошо, как это работает в частных школах и как это работает в государственных учреждениях. Потому что намного эффективнее это работает, когда у учителя есть мотивация что-то показывать и что-то менять. И тут как раз есть взаимодействие государства, когда государство будет... С поддерживать тех учителей которые делают инновационные подходы к образованию тогда это будет намного эффективнее а что касается европы там уже эти технологии довольно уже продвинуты во многих странах да очень хорошим примером является Великобритания они являются таким очень передовой страной в которой используются технологии в образовании но есть два, опять же, подхода, которые полностью внедряют технологии и которые, наоборот, и уходят от технологий, есть, и, и есть те, которые совмещают. То есть вы сегодня привезли Office 365 и OneNote? Не только Office 365 и OneNote, есть очень много надстроек, которые помогают работать в системе образования. Например, Office Mix – это настройка на PowerPoint, которая позволяет сделать презентацию интерактивной. Sway – это новый вид презентации вообще. Коринс это приложение, которое работает исключительно на платформе Windows и позволяет посмотреть 3D модели существующих. Ну, например, поработать с 3D моделью человека, повертеть ее, посмотреть, из каких органов человек состоит. Также это может быть с различными там, предметами, станциями. А можете сейчас это продемонстрировать? Вот на компьютере Пока. для начальной школы. Это, грубо говоря, обучение с помощью геймификации. Дети что у нас? Сейчас детям родители дают планшеты, чтобы только дать поиграться. У нас проект есть сейчас, с помощью которого дети с первого класса учатся использовать планшеты для образования. И специально вместе с партнером Разумники мы разработали такое приложение, с помощью которого можно учиться, играя. И учителя используют в пилотных школах это как дополнение. То есть 30 минут они используют стандартную программу, и потом на последние 10 используют игровой режим. То есть, к примеру, у нас есть задание, необходимо, необходимо посчитать, сколько грибов есть. Надо громче сделать, только для того, чтобы услышать. Я просто не услышал задание, поэтому они... То здесь необходимо выбрать зверей, которых шесть. И дети учатся здесь наглядно, посмотреть, какой вариант есть правильным. Видите, и девочка нам подсказывает: правильно или неправильно. Теперь правильно. Таким образом они учатся играясь. И, и мы создаем такие приложения в Украине для того, чтобы они были, помогали детям учиться не так скучно, как э, это есть ну, сейчас. Учитель хочет создать электронные тетради. Это занимает очень много времени. Для того, чтобы создать их с помощью онлайн, необходимо пройти в несколько кликов. И что мы получаем? Я как учитель вижу электронную тетрадь и могу ее использовать. После этого, например, я хочу внести какие-то изменения, и их автоматически увидит студент. То есть я, например, вижу, что здесь, вот здесь есть разница. Вот задание, всем всем знакомое задание – найти разницу. И, к примеру, я вижу, что здесь есть разница. Сейчас в течение 1-2 минут, грубо говоря, вот это ученическое устройство. И с помощью ученического устройства мы увидим, что происходит изменение. И таким образом работа организовывается и постоянно синхронизируется. Он синхронизируется в течение 1-2 минут, и мы видим прекрасно, как это может быть. То есть мне не надо идти как ученику в школу, я могу сидеть дома, делать заметки, например, писать что-то, и учитель увидит все эти изменения. И у меня как у учителя есть возможность видеть всех моих детей и созда видеть библиотеку, в которой, например, ученик ничего не может изменить, или простырь для спивпрации, в котором есть возможность менять всем. И я вижу, что мои студенты выполняли. Например, я вижу, что у меня мой студент выполнил проект Урок Ятасвит, добавил сюда изображение, добавил сюда видео, аудио. Я отметил эту оценку 5 с плюсом.